Командиры рапорт дают с места, делают три шага вперед и командуют. Первая команда, к сдаче рапорта приступить. У нас первая идет медицина. Пане РИ, имени трассе, Дачного, до в конкурсе поряд

Козакуни перший честь до участі у патріотичній рік жура. Рій у складі восьми чоловік Вишикований, Ройова і Ващенко. Ліля, руки. Андрій. Пане отаму, рій чорноморні козаки. До участі поряд готовий. І чорноші козаки, наша газ, ми гасте. відважні боротьбі, справедливі у житті. Ворогів не боїмося, по козацьким нас волосся. Чіна в нас єдина, Чорне море України. Пізнайте в нас одразу, адже ми скаємо прояви, душляга на то руку не прикладає. Пане Отаману, козацький ц Кирий? загальноосвітньої школи Имени Петра Сагадашко. конкурсу джура Готовы. Наше гасло. Боритесь, поборите, вам Бог помогает. за нас, правда, за нас слава и воля святая. Роя Каченко Артем. Каченко Артем. Оставай. Новодолинской школы. школы ГАЛС Готовы к выполнению К участию, да, да. У... участию... в военно-патриотической игре ЖУРА военно-патриотической Военно дальше. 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 дальше, пошла наш дальше Наш ГАЛС, девиз Новодолинский клуб, наш ГАЛС Тепло приветствует всех вас И здесь, же побеждать нам нужно Нам помогает наша дружба И потому ни шпальный ветер Ни ураган нас не берет Возьмемо все на свідчить, наш, 200 град, вперед! Следующий пішов. Пане отамане. Пане отамане, Ота, великодолинський рій, чаклі козаків, наше гасло. як Вогонь безсмертний, нас, в лікарне, зараз козацька. Слава у серцях у нас. Га. У кількості восьми чоловік для проведення э, військово-патріотичної гри «Чура» у кількості восьми чоловік пошиковано. Ройовий Денисенко Микола. Чи, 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 пане отамене. Пане Отамене, рій нащадки козаків до участі в конкурсі в поряд готовий. Ройовий, ройовий Мілашева Рій нащадки козаків. Наш клич гасло. Як вогонь безсмертний. не згас Та козацька, слава у серцях У нас! Гасло позивний ми козацького рою, один за одного горою. Шановний отаман, рій, чайка, до участі у змаганнях жура готові. Готові! готові. Да. Наш девіз! За синює небо, за жовте колосся. Боротися треба, щоб краще жилося. Роявий корень Сергій. Да. Рій! пане! Рій. Пане, Пане отамане, врій Пане... Пане до участі в конкурсі в поряд готовий. Наш здивіт і народження до дотристе на захисті вітчисти. Привибочером. Пане отамане, врійка, до участі у змаганнях військово-патріатричних. Наш девиз! За подруги, наши за наши подруги, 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 наши Пане отамане, наш віз! Команда колеглійської загальноосвітньої школи до участі у гріх готова. Наш живіт! Кологрійська січ живе з козаками! Сила і воля завжди разом з нами! Рівнять! Струнко! Рівняй на середину! Пане отаман! три вільні люди вишиковано! Наш дивіт! Він небо за зажовти колося! Боротися треба, щоб краще жилося! Командир ТНК! І рівнять! Струнко! Рівняйте до середини! Воїни добра! Барабовські загальноосвітні школи до участі в конкурсі бороть готовий. Наше гасло! Як, як... вогонь безсмертний у віках не згасло козацька слава у серцях у нас! Рій, гняй, струнко! Наша команда! Силачі! Наш девіз. Від народження до тризми ми на захисті вітчизни! ПВ, гасло позивний! Разом гей, дружно гей, ми найкращі гей, гей, гей! А що ти не здаєш? Ні, а ты... рівняй Ре... струнку! <coughs> Наша назва – Петернолинські яструби! Наш довір – козак з плону, козак з роду, козак не боится ни тучи, ни грому! Прямо между трибуной и штабом палатка, видите, это штаб. Между палаткой штаба проход, полоса препятствий. Кругом. Слева стадиона, в левом углу, видите? Метание гранат. Направо. Стрельба. Право на стрельба. Направо! О! лагерь, вы знаете где, там уже все разместились. Значит, обращаю ваше внимание. Команды. Команда приходит на этап, докладывает судье, проводит мероприятие дальше по маршруту местам, которые образдали. Распаливание в возле табора. Там кухня, видели, стоит? Артём, там у нас есть участник боевых действий в Афганистане, а? который готовит там кашу. Там он будет И проводить. Потом. Команды, которые Мы находятся в таборе, в таборе там ориентирование медицина? на местности. Да. Мы немножко упростили вам по просьбе ваших преподавателей. Вы должны, там судьи на месте вам объясняют, что надо делать, по компасу ориентирование ориентировочно на 15.00 обед поэтапное потом перетяжение канатов и лава на лаву творческие конкурсы и викторина будет проходить в лагере там где забор ровняйсь направо Торжественным маршем по местам проведения соревнований. Шагом марш! Правое плечо вперед марш. Правое. Андрей, спину. Gracias. на вас купили. Коля командует там уравнение. Олег, а равнение у вас.

Секундомер. Да? Надо секундомер. А, Я возьму. А вы? есть. Стоп, давай. Что Стоп, стоп. Раз... Объясняю сейчас так. Разборка. То есть мы говорим команду. Приступи к разборке. Ты приступаешь к разборке. Разобрал его. Разборку окончил. Засекли время. Время да. пошло. Ты, ну то есть за засек... да, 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 Потом да, да. приступить к сборке автомата. А. Ты чук пошел. Да. Сборки закончил. И секундомер работает. Понял? Ты понял? Готов, готов. да? Все. А все. Приготовились. Надо, Надо Нет, я, я вас возьму. А там ко мне. Разорвал какие-то. Тихо, тихо, тихо. Стоп. Стоп. Потому что так, не? теперь Сложи так, чтобы нормально было. То, что взял разбросал, конечно. Лучше, конечно... Вот. Да. Да, чтобы чтоб тебе потом 5. удобнее было слаживать да, Разборки автомата. Приступить. А выехали? Разборки. Да.

Андрей, что стал? Ты тут не забыл. Она тут не не забыл? Попал. Попал. Мать кто записал. Белый попал туда, красный не попал. Она уже поехала. Пошла шкаф.

с учетом штрафных 54 секунды опять то о чем говорил молодцы, молодцы, давай, молодцы, давай. вперед Вперед, вперед, молодцы! Ой, давайте, давайте, пошли, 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 пошли! Вперед, вперед, вперед! Давайте, давайте! Вперед, вперед! Бегом, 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 берем! Давайте бегом, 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 бегом! Давайте! Приготовься, давай, приготовься! Стоп! Время! Молодцы. Так, ребята, теперь поставили себе на место. Главное, ребята, ходите прямо. То есть вы когда выбрали точку, себе возьмите ориентир там вдалеке, вот дерево, что-то, и идите. Тропа, вы там начинаете будить, вы только чуть в сторону этого, это уже вы сбились. Вы уже начинаете думать, куда же идти. Вот вроде туда шел. Вы уже там в конце соберетесь на 10-20 минут. Назва команды. Иди Вон девчонки спереди идут. Вот это отряд. Это мужики Что? сзади плетутся, это девчонки спереди. Вот школа? Это третья, да. первая, первая, да? Да, а вот это да. Первая. Чувствуется. А вот это Петра Сердач это третья был, да? Да, да, лицей. Есть, да. Так, сейчас, смотрите, два маршрута. Ну, сейчас, сейчас, ребята сейчас. вас проинтерпируют. Так, подтягивайтесь. Я смотрю, тут четыре девчонки, наверное, будут. Блять. Они впереди, впереди идут, да? Сезон. Так, это у нас а, Ориентирование пришел? на местности, ребята. Колодня. Четыре человека с командой. Четыре. Ленточку прибежать сюда кто последний крайний прибежал, отметился, секундомер останавливается. По времени будет обозначаться, чья команда выиграла. Суть, то есть поняли, да? Пройти, каждой команде дается маршрут, по маршруту. Азимут умеете определять? Да. да, конечно. Отлично. Все, маршруты ну, что, даются, компасы есть. С каждой команды идет по одному инструктору. Вот там, вот то ориентир И на него прямо И вот это вот не. Потому что увидели О, легче идти и пошли по тропе. И пошли куда-то пошли. Возвращаются потом назад и начинают. Так, Готовы? Стоп! Север, вот это склон. Север, север. И ориентируйся. Если у тебя шкала бегает. Значит, у тебя компас работает. Если она застряла, вот ты поверну, поверни компас. Поверни. Видишь, шкала меняется. Это говорит, он у тебя работает. Если не работает, компасом чуть в сторону. Раз и дальше смотри Вставай, возле дерева. Готовность номер один. Готовы, Серега. Команда готова? Команда готова? Да. Так, это вы. Сейчас ждем. ждем. Так, готовы, да? да? Да. Так. Внимание. На старт. Внимание, поехали. Пошли. ну и куда ты пошел? Не отсюда. Куда метраж какой? Давай на исходную. На исходную, Команда номер два на исходную, пожалуйста. Будем тренироваться. Конкретно есть направление. Еще раз. 25 шагов, делайте мелкие шаги. Это четкое направление, а не куда-то туда. Покажи. Раз, два, три, Большие четыре, шаги. пять, шесть, десять, семь, семь, восемь, девять, десять. Восемь, десять, восемь, десять, шаги. десять шаги. Стой, стой, стой. Вот она место. поехали отсюда. Ага, шаги шаги. не делайте километровыми. Мелкие шаги. Мех, шагов, ты 240 попал на градусов, 240 градусов. 240? Да. Мелкие делал Градусы практически такие, как и были. Изменились на 5. Вы запоминайте, это важно Вам Пошли. проще будет. Сколько? Шагов? Стой. Два, 40. Стой. Еще раз внимательно смотри. 40 шагов? Смотри внимательно. Смотри внимательно. Когда правильно покажешь, только уверен будешь. И все. все. Оп, ты уже ушел. Ты видишь? 260. О, а сколько надо? 240. О, уходи назад. Не резко. Вот туда. туда. Все, 240. возьми ориентир, стой. Сколько? Дерево. Какие, да, уже, Какие Два шаги? Какие Два шаги? Все. Да, Все, ты пошли. Не, не, не. 40 шагов. 40, 2, 3, 4, мелкие, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15. отсюда ориентируемся uh, 54 шага 190 градусов ты сначала градусы говорит градусов туда видишь 190 это не в ту сторону 54 шага 190. не спеши будет быстрее вот. оп ориентир бери себе видишь вот там дерево вдалеке вот так, вот так прямо и раз два три нормально не, внущайся, не внущайся. Вот ты шел. Стоп, вот ваше место, вы перешел на нее прямо, просто сильно маленькие шаги Вот этого вот вставай отсюда. Градусов, 280 вот нее ближе к дереву вставай, ближе к дереву. Ориентируй. Нет. Не, Куда? Ориентируй. три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, Нет, Дальше. 330 градусов. 330? Да. да. Туда. Сколько шагов? 63, 63 шага. Уш. Раз, два, три. Нет. Нет. Так и живем. <laughs>

Петра Савидачного. Ну, вот, смотри. Да, на шатке казаки 4.25. Молодцы. Ждем. 4.25. Видишь, сложность